Не только зусім добрый, он вершик с погрозой, потому что маленькому ему дозволяется больше, чем дозволяется тому же больше дорослому человеку. Гэты маленький скажет: бабця, я тебе в очи выколю, и бабця: ай, який хороший хлопчик твой. И все ему дозволяется, все ему даруется, ему уже вымагать, как захочет, блин, это. А як уже старейший, ну, это как раз, а як старейший уже стал, то уже, типа, иди грабь. Ну, собственно, грабь возьми. Так-то бабунька у меня вельми побожная. Зараз ему ящик, по-перше, ему выучим зараз, коли вы еще не выведете песню. Костельную переробленную белорусскую, а нет? Веселый нам десь день настав, якого кожен з нас чекав. Мы выучим эту костюльную припевочку, по-другому мы выучим, когда раптом в наступном житті вы будете маленьким дитем Вашняцким районе народиться. Я думаю, до этой поры еще там будут ходить дети на жаки, не только цыганские дети, но еще и там не цыганские. Но это завжди на вёске, это, ой, цыганы идут, цыганы идут, там, это, типа, зараз дети придут, все заберут. Хотя, конечно, все равно все заходили, все еще давали, але, когда вы будете в наступном житті дитем Вашняцким районе, вы уже захотя будете ведать. У вас будет конкурентное преимущество, и уже у 3 года вы будете обходить 5-годовых детей и забирать то, что они еще не поспели забрать. Коли был я малый с кучеравым чубом, на велик день у шаги ходили гуртом, и соседским бабулям читали старана верши, яким научила мама. Я маленький жачок, ползу я крачок, скачу як жабка, да и кока-бабка. Не носи кока, а вылези в око, не носи пирога, а сохни не нога. Не носи двух, а выпустишь дух, дай же бабка я ешка, там не сдохла овечка. Ездишь, шматить, и зерно наливать, закахаться у суседку, а это звичайно. Будь маразом, и все будет файно. Просто открылися простые знаки, усе наше життё великие шаги. Треба с торбой широко раскрыты ходить, у нас сумки шукать, часам простить. Я маленький жачок, ползу я крачок, скачу я жабка. Пустите в общежитие, пожалуйста, на бабка. И так мы повинны просить у жанчины, не зловишь на жару, пощадишь холеру, не пустишь за юбки, разворкуются крупки, а притулишь на шодра. Смачно есть и шматить, и зерно наливать, закопаться у суседку, это звичайно. Будь морозом, и все будет файно. Стану старый час, приде помирать, я не буду у суме в окно позяхать. И смерти костлявой скажу я счастливо, перед тем сербанувши темного пива. Я маленький жачок, ползу я крачок, скачу як жабка. Дай пожить я ще бабка, дай мне ночи сметанок, потешить каханок, а там придут гости, дойду тебе в гости, дай я ще жениться и мост напиться, сяда не манерайна. И снова наливать, закахаться у соседку, это звичайно. Будь маразом, и все будет файно. Аж такий спевный з хлопцем. Ну
песня нам была погроза такая. А треба скончилась песня по-доброму. Так что... Это мой ящик, передача. Я маленький жачок, ползу я крачок, скачу я к жабка, да и кока-бабка. Як до сікока не вылезе вока, як до сі пирога отпустить нога. Як до сіть вухо и не выпустишь дух, дай же бабка яєчка. Живи долго, овечка.